Сапануем и мы, братья, у своей сторонки. Душу и тело мы положим за нашу свободу. Сегодня мы приобрели билет Михайлику. По в Черников Луганск Билет именной В понедельник мы ему торжественно его вручим Так как он не хочет общаться с народом Мы будем сами с ним общаться посредством бумажек таких вот Я предлагаю организовать традицию на нашей Майдане Всех руководителей всех уровней Всех подразделений и структур области Организовать сбор средств на билеты в разные концы нашей страны Если они не будут устраивать нас Поэтому Билет Михайлика уже есть Его мы вручим А билет всем остальным руководителям А билет всем остальным руководителям Я предлагаю сейчас Кому не жалко мелких денег Мелочи По 10-20 копеек Организовать сбор средств На билет Хоминки Дуброваров Там ближе Билет стоит немного И эту мелочь мы поставим ему под кабинет Поэтому сейчас Тут находятся девушки со стаканчиками. Прошу сдавать туда мелочь, не более 20 копеек. На билет до Броваров хватит. Верховная Рада Украины сдала с поста министра МВС Захарченко. под прикрытием шпецкий дросселу пешком идет, но хай ему чести. Надо пешком ходить, а то привык на машинах есть. Нари, будет отрываться один за одного. Серебряный этот. Для кого деньги не пожалели? Для губернатора. Много, там полстакана это мои деньги. Я очень хочу, чтобы они уехали вместе с Соколовым. Мне не стыдно об этом заявить. 25 сечня, когда я вот тут собрался на площади, пять тысяч наших граждан Ми резолюцію хотіли особисто передати голові обласної державної адміністрації. Але на зустріч нам вийшов Микола Іванович Стрілець, його перший заступник, і сказав, давайте я сам передам. Тому я запрошую Миколу Івановича Стрільця, передайте, будь ласка, на квиток своєму шефу доброварів і хай він його. Маршрутки на Україні у нас біля Макдональдса, ну він знає, він майже місцевий розжитель. І Хай їде, і до побачення, скажемо, нашим керівнику.